27 декабря 25 года. Красота. Снега намело. Ты говорил, что Нива проедет, а Чирок нет? Не, я не говорил такого. А где блокировки? Передняя блокировка выключена. Вот, включил блокировку. О, напрягся. Тойоты всегда в объезд едут? Нет. Он вообще здесь первый раз, по-моему. Колеса-то большие у него. Там Вот сколько? сейчас увидели. Ой, что-то сломалось. Что-то нехорошо. Золотой значок Toyota. Золото, а не машина. Что-то там скрипит. Что-то там как-то неприятно справа, спереди. Каен. А что, ремонт прямо здесь? Лучше руками. Давай назад. УАЗик здесь местный, он знал дороги. Но это ему не помогло. Вот теперь он выступает в качестве фонтана. Начинает понятная информация становиться вот такой. Ты не будешь его этим Один ломается, раптором? и все встают обсудить всякое. Мы поддержим. Нет, ну, Поговорить. Живой пример. поддержка. Дай мне пульт, Лёв. Мне кажется, у меня сейчас будет Стас. Дело у меня.
Не-не, нормально. А может и нет. Сломала. Выезжай вправо. Я на второй, скажи, ему заезжал. На второй пониженный. Ну, там я не знаю. Он и так, по-моему, на второй едет. На третий. Одним колесами здесь ехать, другим по свежему, и нормально потянет, да? Вот, съезжай ровно вот сюда. Да надо по колее разгоняться. Заедет же, а? Нет. Смотри, что делает на опыте. Нифига ты типа. Нормально. По красоте. Да он и здесь объедет все. Вообще. Большим желанием можно передний блок поставить, А, что ты его спасешь. да нет, конечно. Там на днище сел и все. Да, клиренс маленький. То есть я думаю, тут разрез потихонечку. Ну, он потяжелее. Ну и резина лучше правильно, чтобы блокировка мотора. Так же, да? Снимается, как люди машины. Вот так самое интересное ездить, кстати. В натяг везде.
А сколько у тебя давления, Паш? 0,4 сзади, а 0,5 спереди. Че у вас, лебедка сломалась? Слушай, я такого в деле ни разу не Не, он переставляет. Он, кстати, может... Надо прицениться на озоне. Крот в колее живет. А так, конечно, нормально. Я думаю, она не Кого вы там нашли? Лев? Крота. Крота. Где? Вот. Я понимаю, но будет обидно. Живой? А? Вот они такие Сереж, маленькие. сфото... УАЗик в 3 лебедки. 3 машины. Пацаны, я сейчас батарейку поменяю, подождите.
Здесь такой запах стоит, что я не удержался. Вот туда вот дошел. Взял ребрышко баранина. Тоже я подзастрял. А так и не скажешь снаружи. Лёх, давай, обгоняй. Андрей, у тебя левый фонарь перегорел. Смотри, там, Сашка, внимательно. Задний. Задний. Да. Светодиодная не светится. А нажми на тормоз. Тормоз работает, а поворотник. Да, все работает, а габарит не работает. Понял, спасибо. Вы опять меня сзади одного оставили. Я начну нервничать и разуваться. Леви возьми руль. Руль левее, да, надо. Ливер. Андрей, стоп. Может, не надо начинать поездку в этот лес с такого? Да, спокойно. Да, он прям поехал. А там есть объезд. Вальтер был пьяный, его с него Все, не надо, все уже. Все уже. Ребятка, смотри, шляпа какая, да? Что, сколько лет, это водитель такой. А? Водитель такой, говорю. Ой, бампер помялся. Да ладно. Да. Что там, Макс? А что случилось-то? Ну ты еще раз попробуй. Практически. Если бампер вырвешь, то назад поедет. Назад нельзя. Надо вперед тащить. Надо вперед пробовать. Не, все. Сейчас все сломается.
Валер, ты сломал, они вы могли бы проехать. Ну-ка, сходи. Все, хватит. Прямой назад. Стой, порог. Так специально порог у него. Ну да, видишь как. Что, поехали? Да. Он понял, я говорю. А у тебя везде блокировки жесткие? Глубоко очень. Сейчас положит. Держи его, держи. Давай зад! Езжай зад! Лев, зад езжай, Лев! Зад езжай! Стой! Дерево, сейчас. Справа другое дерево будет. Андрей. Остановите его кто-нибудь. Его лебедка остановила. Нормально, Паша, прям. Да, скоро бенз закончится. Аккуратно.
вот на такой смеси УАЗик работал. А дай трещотку, а? Да нет у меня этой решетки, у тебя же она была. Вот, решетку башка на 10. А, резину качай пару раз, заводи. Останови! Хватит. Везде идет ремонт. А, вы его так и не подняли? Давай, зажигай. Давай, что, покрути. Давай, пробуй. О, слушай, Хлопать начало. чихать начал. Зачихало. Давай, давай, давай. Сейчас заведется. Конечно. С белым дымом. Но заведется. Я подкачиваю, когда выпадающий. Я не даю газа. А? Это победа. Лицо уже будет работать очень нормально. А я наехал на трос, чтобы никто не украл. Все, счастливая история с хэппи-эндом из новогодней сказки.